Здравствуйте, мои дорогие ученики 4 класса. У нас урок русского языка, и тема у нас обобщающего урока по разделу «Путешествие в космос. Мои достижения». Ты будешь определять значение незнакомых слов и словосочетаний, определять основную мысль прослушанного материала, составлять высказывания по данному началу текста. Формулировать вопросы по тексту о поступках героев. Задание. Составь предложение. Космонавт летит в ракете. Как нужно правильно составить предложение? Вот нам поможет сейчас Робик, да? Робик, ты нам поможешь? Хорошо, помогай. Космонавт летит в ракете. Правильно. Что означает «в»? Правильно. Предлог. Предлог со словами читается вместе, а пишется раздельно. Звезды, следующее слово, светят небе на. Как нужно правильно предложение построить? На небе светят звезды. Правильно. Третий столбик. Корабль в космический полет отправляется. Набор слов. А нам нужно составить правильное предложение. Корабль отправляется в космический полет. Правильно. И последний столбик. Падает с неба хвостатая комета. Правильно. Так, Робик, тебе понятно? Понятно. Спасибо. Ребята, а теперь послушайте стихотворение Баркова. Урок номер 60. Я мечтаю. Я мечтаю о звездных полетах. Межпланетным я стану пилотом. Намечаю маршруты путей. Только бы вырасти мне поскорей. Все о жизни Сатурна узнаю. С марсианами дружбу сведу. По пути на Луне побываю. К дальним звездам дорогу найду. Небо синее ласково манит и к бескрайним просторам зовет. Знаю я, что минута настанет, в дальний рейс поведу звездолет. О чем мечтает герой стихотворения? Правильно. Мечтаю о звездных полетах. И мечтает поскорее вырасти и полететь в космос, да? И с марсианами подружиться. Объясни значение слова «звездолет». Из каких слов оно состоит? Правильно. Долети до звезд. Молодцы, ребята. Так, послушайте еще одно маленькое сообщение, текст. Это письмо Юрия Гагарина детям. Хорошо учитесь. Путь к знаниям начинается с таблицы. Умножение из первого диктанта. Часто говорят, что космический полет – это подвиг, а к подвигу нужно готовиться и на утренней зарядке, и за партой, и в походе, и в лагере. Как ты понимаешь, что значит готовиться к космическому полету на утренней зарядке? Правильно, это заниматься каждый день спортом, физическим трудом. А за партой, правильно, это нужно хорошо учиться. И в походе, правильно, это физический труд, занятие спортом, скалолазание и в лагере. Это проверка чувства коллективизма. Слушали, понятно, да? Ребята, еще послушайте еще один маленький текст.
Для Талгата Мусабаева 12 апреля 1961 года стал поворотным днем в жизни. Он вспоминает, что все началось со школьной линейки в средней школе номер 58 города Алматы. Учителя объявили о том, что Юрий Гагарин полетел в космос. Началось такое ликование. Все бегали, кричали, смеялись, дети прыгали. Я тогда, 10-летний мальчик, вдруг выкрикнул: «Талгат Мусабаев в космосе!» Не знаю почему, но знаю, что с того момента ни о чем, кроме космоса, я не мечтал. Детская мечта Талгата Мусабаева сбылась. Он совершил 3 полета в космос. Мечтайте, ребята. Вот видите, если мечтать, хорошо учиться, заниматься спортом, мечты всегда сбываются. Вам нужно составить тонкие и толстые вопросы по содержанию текста. Ребята, а чтобы стать космонавтом, что нужно делать? Еще раз давайте закрепим. Надо, правильно, хорошо учиться, много читать, заниматься спортом, быть смелым, быстрым, ловким и, самое главное, быть патриотом своей страны. Правильно, молодцы. Напоследок, ребята, вы прочитаете 8 упражнение и сами просто нужно его переписать. Здесь выделить нужно существительное и определить род и число. Например, первое предложение. Солнце весною дольше остается на небе и греет с каждым днем все сильнее. Земля просыпается. В первом предложении солнце весною дольше остается на небе и греет с каждым днем все сильнее. Солнце что? Существительное. Предложение является подлежащим. Что делает? Остается. Сказуемое. 2 чертами, да, подчеркиваем. А солнце правильно, 1 чертой. Снег начинает таять, и вода ручейками сбегает в реки. Что снег? Существительное. Что делает? Начинает, тает, избегает в реки. Куда? В реки. Обстоятельства. Вам нужно найти предложение, соответствующее этой данной схеме. Посмотрите внимательно. И для закрепления темы «Мои достижения» вам нужно выполнить тестовые задания. Удачи, ребята! Спасибо за внимание.